Сначала был грохот, потом взрыв, а потом тишина, такая плотная, будто мир выключили. Он открыл глаза и понял, что неба больше не существует. Все вокруг — черный металл, запах дизеля и звук капающей воды. Он не знал, где он. Только одно было ясно — он жив. Пока. Это реальная история. И если ты не дослушаешь до конца, ты не узнаешь, как человек может провести 9 дней внутри мертвого корабля на глубине 30 метров под океаном и не сойти с ума. Его звали Гаррисон Окене. Нигерийский моряк, 32 года. Он был коком на буксире «Джаскон-4». Обычный рейс, обычное утро. Он готовил завтрак для экипажа. И в этот момент волна, гигантская, как дом, ударила по судну. Корабль перевернулся за 30 секунд. Он даже не успел крикнуть. Просто удар и темнота. Он очнулся вниз головой. Холодная вода, мрак. Тело бьется о металл. Он не понимал, где вверх, где низ. Просто плыл туда, где было хоть немного воздуха. И вдруг пузырь. Воздушный карман. Размером с комнату. Он вынырнул, хватая ртом воздух. Темно. Только звук. Капли, удары, скрип металла. Он крикнул «Эй!». Эхо вернулось и умерло. Он остался один. Первые часы он думал, что спасут. Он слышал отдаленные звуки. Пропеллеры, моторы. Но никто не приближался. Вода поднималась. Он стоял по колено, потом по пояс. Он понял, что если уровень поднимется еще на метр, все. Он взял дверную раму, придвинул к стене, залез на нее, чтобы держаться выше воды. Света не было. Он нашел спичечный коробок, в кармане зажигалку. Щелкнул и увидел ужас. Тела. 3. Плавали рядом. Он закрыл глаза. Нет, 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 нет. Он сидел так долго, что перестал чувствовать ноги. Потом вода остановилась. Он не знал, почему. Может, корпус застрял где-то, может, давление выровнялось. Он не понимал, но знал — это шанс. Он пил воду из трубы, солоноватую, мерзкую, но хоть какую-то. Ел ничего. Спал урывками. Иногда молился. Иногда просто разговаривал с мертвыми. «Ну что, ребята, тихо у нас тут, да? Вы не против, если я поживу еще немного?» «Спасибо». Он смеялся. Иногда плакал, иногда все сразу, потому что тишина сводит с ума. На 3-й день он понял, что теряет силы. Воздуха становилось меньше. Он чувствовал, как голова кружится. Дыхание тяжелое, пульс бешеный. Он лежал на двери и слушал. Каждую каплю, каждый скрип, каждый звук давал надежду, вдруг это спасатели, но чаще просто корабль, который медленно умирает вместе с ним. Он не знал, сколько продержится. Он говорил с Богом: «Если я нужен, оставь. Если нет, сделай это быстро». На 6-й день он услышал что-то новое. Далеко, но четко. Металл, удар. Потом снова. Кто-то был снаружи. Он замер, прислушался. Потом закричал «Эй!». Голос исчез в гуле. Он схватил молоток, ударил по стене. 1, 2, 3. Ответа не было. Он продолжал, пока не порезал руку. Кровь потекла. Он не остановился, потому что теперь он слышал. Они приближаются. 6-й день. Он перестал чувствовать ноги. Руки дрожали. Каждое движение будто против ветра. Он говорил сам с собой, чтобы не сойти с ума. «Все нормально, Гарри, все под контролем. Просто сидим, просто ждем. Они придут». Но внутри уже сидел страх. Тот самый, животный, липкий. Он шептал: «Никто не придет». Он не помнил, когда в последний раз пил. Вода, что капала из трубы, теперь шла с ржавчиной. Железный привкус, как кровь. Он пил и плевался. Но пил. Воздуха становилось все меньше. Каждое дыхание было как долг. Он чувствовал, как голова кружится, как сердце стучит в висках, и понял: кислорода почти нет. Он лег на живот, чтобы дышать тем, что осталось у пола. Холод, сырость, мрак. Собственный пот — единственное, что напоминало о теле. Иногда он слышал шум сверху. Сначала подумал: ветер,
Потом «нет, это металл», глухие удары, будто кто-то по корпусу. Он вскочил, ударился головой и закричал. «Эй!» — голос сорвался. Он ударил кулаком по стене. «Раз, два, три!» Ответа нет. Он снова. «Раз, два, три!» И вдруг звук. Снаружи. 3 коротких, как эхо. Он застыл, потом крикнул, не веря. «Люди!» Но воздух забрал слова. Он схватил металлическую трубу и начал долбить. Слезы шли по лицу, смешивались с потом, и он орал, пока не потерял сознание. Проснулся от света. Настоящего, белого. Он открыл глаза и ослеп. Пятно двигалось под водой. Фонарь. Водолаз. Он не поверил. Он просто смотрел, как к нему приближается человек в черном костюме с пузырями, с маской. Реальный человек. Он начал махать руками. Но водолаз не увидел. Свет прошел мимо и исчез. Он снова закричал. «Сюда!» Голос ушел в пустоту. Он ударил по стене молотком всем, что было. Водолаз обернулся. Фонарь вернулся. Потом еще один. 2 луча. Они кружили, искали вход. Он прыгал в воде, кричал, плакал. «Сюда!» Фонарь остановился. Луч ударил прямо в него. Они увидели его. Он поднял руку, показал большой палец. Знак «Я жив». Он видел, как водолаз застыл. Даже через стекло маски было видно: тот не верит. Живой. Через 9 дней. Под водой. Водолаз отплыл. Он остался один. Тишина. Паника. «Нет, не уходи!» Он бил по стене. «Не смей!» Через пару часов шум вернулся. Металл, тросы, гул. Он понял. Пришли. Теперь спасут. Но страх не уходил. Он боялся, что корпус рухнет, что воздух кончится до того, как они его достанут. Он стоял, слушал, и каждый удар давал надежду. Каждый пауз убивал. Наконец луч света снова вошел. Фонарь. Рука. Он потянулся к ней. Его схватили. Сильная хватка. Водолаз подал ему воздух. Маску. Он вдохнул и закричал от боли. Воздух был чистый, но легкие не справились. Организм забыл, что такое дыхание. Он дышал рывками. Мир плыл. Голова кружилась. Он почувствовал руку водолаза на плече. Тот показал. «Спокойно». Они вытащили его через пролом. Холодная вода ударила в лицо. Он заорал. Но внутри радость. Оглушающая. Он видел свет. Он видел поверхность. Он видел жизнь. Они подняли его вверх, через обломки, через мрак, к свету, к воздуху. Он чувствовал, как сердце стучит в груди, и шептал сквозь маску «Спасибо». Когда его подняли на баржу, он лежал на палубе с открытым ртом, вглядываясь в небо. Настоящее небо. Он плакал. «Я дома, я жив». Его тело дрожало, все болело, но он не отпускал руку водолаза. Просто держал, чтобы убедиться, что это не сон. Он не помнил, как его подняли. Только как свет резал глаза, а воздух жег легкие. Он пытался вдохнуть, но каждое дыхание было как удар ножом. Судно качалось. Крики, люди. Голос через маску: «Дыши, медленно, спокойно». Он кивнул, но не чувствовал себя живым. Больше всего хотелось просто закрыть глаза и провалиться обратно в темноту. Медики на палубе суетились. Один ставил капельницу, другой снимал мокрую одежду. Он слышал обрывки слов. Давление падает. Температура тела 40. Господи, он не должен был выжить. Он открыл глаза. Перед ним водолаз, тот, кто нашел его. Парень лет 30 с запотевшим лицом смотрел на него и шептал: «Мы думали, там все мертвы». Он хотел ответить, но рот не слушался. Он только улыбнулся. Улыбка получилась страшная, будто у трупа. На палубе стояли мешки. 3. Черные, пластиковые. Он понял, что внутри. Те, кто был с ним внизу. Он отвернулся. «Не смотри», — сказал кто-то. «Это твои товарищи». Он прошептал: «Я их слышал». Они молчали, но я с ними говорил. Все замолчали. Один из медиков перекрестился, потом кто-то тихо сказал: «Убери их с глаз». Он лежал и смотрел в небо. Оно было слишком синее, слишком яркое. Он щурился, глаза болели.
Слезы сами шли, и он не понимал, от радости или ужаса. Его отвезли на берег. В больнице запах был невыносимый, смесь антисептика и морской соли, и он от него сходил с ума. Все напоминало воду, даже звуки, капли из капельницы, как капли с потолка внизу. Он закрывал уши ладонями и шептал: «Тихо, пожалуйста, тихо. Доктор пришел на 3-й день. Ты единственный, кто выжил. Остальные...» Он не дал ему договорить. «Я знаю», — доктор кивнул. «Мы нашли твой пузырь воздуха. Это чудо». Он сказал: «Это не чудо, это наказание». Ночью он просыпался в панике. Казалось, комната сжимается. Он слышал капли. Он вставал, бил по стене и кричал: «Я жив! Слышите?» Медсестра прибегала, колола успокоительное. Он засыпал, но даже во сне чувствовал, как вода поднимается. Через неделю он попытался встать. Ноги дрожали, мышцы не слушались. Он посмотрел на руки, кожа облизала. На ладонях шрамы от металла. Он проводил по ним пальцем и говорил тихо: «Это не шрамы, это карта обратно». Журналисты хотели интервью. Он отказался. Сказал: «Они погибли, я просто не успел». Что тут рассказывать? Когда он, наконец, вышел из больницы, его встретила жара и шум порта. Люди хлопали, кричали, снимали на телефоны. Он шел сквозь толпу, а сам думал: «Вы радуетесь, что я живой, а я не уверен, что это хорошо». Его спросили: «Что вы чувствовали, когда вас нашли?» Он ответил: «Тишину». «Какую?» «Ту же, что и там. Она со мной теперь навсегда». Он вернулся домой. Жена плакала, обнимала, повторяла: «Бог спас тебя». Он молчал. Когда она уснула, он пошел в ванную, включил воду и сел на пол. Смотрел, как струя бьет в раковину. Минуту, 2, 10. Потом выключил и сказал: «Еще увидимся». Он больше не выходил в море, но каждую ночь вставал и слушал. Если где-то далеко шумели волны, он улыбался. Не от радости, от понимания. Он знал, что океан не отпускает просто так. Прошло 8 месяцев. Его снова звали на корабли. Пресса, документалисты, церковь — все хотели чуда из океана. Он отказывался. Снова и снова. Пока однажды сам не сказал жене: «Я должен туда вернуться». Она спросила: «Зачем?» Он ответил: «Чтобы тишина закончилась». Он поехал в порт, где все началось. Та же ржавая пристань, тот же запах мазута и соли. Корабль-спасатель стоял, как огромный зверь. Он поднялся на палубу и почувствовал воздух другой. Соленый, тяжелый, настоящий. Капитан узнал его. «Ты ведь тот Кок?» «Да». «Хочешь нырнуть?» Он кивнул. «Хочу увидеть свое место». Водолазы готовили снаряжение. Он смотрел, как они проверяют шланги, кислород, фонари, и пальцы у него дрожали. Один спросил: «Страшно?» Он улыбнулся. «Если я сейчас скажу «нет», значит, я все еще там». Он опустился в воду. Мир исчез мгновенно. Только звук пузырей и гул. Он шел вниз, туда, где 9 дней был его ад. Металл, ржавчина, ил. Он увидел обломки Джаскон-4. Корабль лежал на боку, все заросло кораллами. Мир стал тихим, той же тишиной, что тогда. Он подплыл к пробоине, заглянул внутрь. Фонарь выхватил куски столов, ящики, остатки кухни, там, где он когда-то готовил завтрак. Он медленно поднял руку, провел пальцами по стене. Металл холодный, скользкий, живой. Он шепнул через дыхатель: «Здравствуй, брат». Воздух в баллоне гудел, сердце било. Он плыл по коридору, знал каждый угол, каждую царапину. Там он жил, там умерли все остальные. Он коснулся стены и замер. Пятно, темное, ржавое. Он понял, где тогда сидел, где молился, где говорил с мертвыми. Он присел, сложил руки. Не ради Бога, ради них. «Спасибо», — сказал он тихо. «Я не забыл». Фонарь мигнул. Свет дрожал, будто дыхание океана. Он почувствовал, как в груди становится легче. Не больно, просто тихо. Настоящая тишина, не та, что мучает, а та, что принимает. Он выдохнул и посмотрел вверх.
Воздух поднимался пузырями. Он улыбнулся. «Все, теперь можешь отпустить». Когда его подняли на поверхность, он стоял на палубе, молча смотрел в море. Капитан спросил: «Ну как?» Он ответил: «Там спокойно. Ты готов вернуться к жизни?» «Теперь да». Он вернулся домой, сел на берегу, опустил ноги в воду. Жена подошла, спросила: «Ну?» Он посмотрел на горизонт и сказал: «Я больше не боюсь звука капель. Прошло 3 года». Он больше не выходил в море, но и не прятался от него. Он жил у воды, в доме на побережье, где волны били в берег, и каждая капля напоминала, что жизнь все еще течет. Гаррисон стал другим человеком, тише, спокойнее. Он не любил, когда хлопали двери, не любил замкнутые комнаты, не любил, когда выключали свет. Он просто вставал, шел к окну и открывал шторы. Всегда нужен был свет и воздух. Иногда приходили репортеры. Он соглашался только на одно условие: без драм, без музыки, без слов чуда. Однажды один спросил: «Вы ведь не должны были выжить. Почему вы?» Он посмотрел в море и ответил: «Я просто не сдался. А море любит упрямых». Он не стал писать книгу, не стал читать лекции, просто жил. Каждое утро выходил к воде, молча смотрел на горизонт и шептал: «Я тебя слышу». Он знал, что океан дышит, и что в его дыхании нет злобы, только сила, та, что забирает, но и отдает. Однажды мальчишка из соседей прибежал к нему, испуганный, в слезах. «Мама говорит, море злое, оно утянет меня». Гаррисон рассмеялся. «Море не злое, оно просто честное». «А как ты это знаешь?» «Потому что я был у него в животе, сынок, и оно отпустило». Он стал помогать спасателям. Не как герой, как человек, который знает, где искать. Когда лодка перевернулась у берега, он первым нырнул. Вода обжигала холодом, сердце било, но он нырнул без колебаний. Когда поднял мальчишку, тот дышал. Гаррисон усмехнулся. «Видишь, море берет только тех, кто сдается». С тех пор его начали называть морским священником. Он не любил это слово. Говорил: «Я просто помню, каково это — ждать звук сверху». Когда ему исполнилось 40, он впервые позволил себе выпить. Открыл пиво, сел у воды и сказал в темноту: 9 дней, 9 чертовых дней. А теперь вся жизнь впереди». Волна подкатила к ногам, сбила пеной банку, и он засмеялся, как ребенок. «Принято, брат, принято». Он умер спустя годы, тихо, дома, рядом с женой. В его комнате нашли маленький кусок ржавого металла, фрагмент корпуса Джаскон-4. На нем были нацарапаны слова: «Я дышал в темноте, значит, свет мой». Эта история не про чудо, она про волю, про то, как человек может остаться живым, даже когда весь мир решил, что он труп. Так что если ты это слушаешь, не сдавайся. Какая бы тьма ни была вокруг, воздух есть, всегда есть. Главное, не переставай звать, не переставай стучать. Твое «Эй» кто-то обязательно услышит. Подпишись, если хочешь услышать еще такие реальные истории, где смерть смотрит прямо в глаза, а человек смотрит в ответ.